В это воскресенье из Москвы в Сочи полетит двухэтажный, ну он двухпалубный, но интернет требует для драматургии называть его двухэтажным. Boeing 747-400 полетит из Москвы в Сочи. Это редкий рейс. Если вы авиалюбитель, авиафил, что-то там, вам обязательно надо на нем полететь. Тем более стоит билет в одну сторону всего лишь 4000 рублей. Полетит днем в воскресенье в 14:30. Лично я на нем полечу и расскажу, как это все будет.